Всем привет! Вот уже под вечер решили снять оборудование, которое готово к отправке клиентам. Однопостовой пылесос с функцией пылесос-чернитель пауза-стоп и двухпостовой с аналогичными функциями. Только на двухпостовом установлен только монетоприемник, на однопостовом установлен купюроприемник и монетоприемник. Также пылесосы можно дополнять дополнительными функциями, к примеру, воздух, подкачка шин, ну и на ваше усмотрение. Обращайтесь в нашу компанию, соберем вам нужный комплект оборудования.